Я вообще не поняла, у тебя почему такое ко мне отношение сегодня? А? Это что такое? Нет, вы посмотрите. Уйди от нее. Оставьте ее. Это кто там мне советует, я вообще не поняла. Я тут, понимаешь, для истории видео снимаю. Рыся, Рыся, вот будь такая злючинская для всех, кто будет мне дурацкие комментарии писать. А то пишут, понимаешь ли, что у вас фотографии до и после не настоящие. Рыся, всех укусить. Ладно, Рыся? На всех шипеть и укусить срочно.